рыбачим. Чё? А как рыбачить-то будем? Не знаю. А может быть, туториалы посмотрим? Точно, давай. Давай. Чтобы вот эта вот часть была ближе к удочке. И прижимаем леску. Откидываем дужку, замахиваемся. Зай, ну чё, давай, может, пофоткаемся? Давай, чё? Ну ладно, зато пофоткались хотя бы. Да хрен с ним. Пошли купаться. Блонды